12 октября в Москве состоялось торжественное открытие форума Азербайджанской молодежной организации России «Амор. Соединяем сердца». В этом году Амор, объединивший наиболее прогрессивную азербайджанскую молодежь, отмечает юбилей. Вот уже 5 лет он помогает молодым азербайджанцам реализовывать свой потенциал и способствует развитию азербайджанской культуры в России. На двухдневный форум съехалось более 500 делегатов, почетных гостей и официальных лиц правительств и администраций президентов России и Азербайджана. Перед началом форума было подписано соглашение о сотрудничестве компании IDEA, Международный диалог по защите окружающей среды, возглавляемый Лейлой Алиевой, и Всемирного фонда дикой природы России. В рамках 4-й отчетно-выборной конференции «Амор» прозвучали выступления посла Азербайджана в России Палады Бюльбюль-Аглы, Лейлы Алиевой, переизбранной на должность председателя «Амор», Азада Рагимова, министра молодежи и спорта, Леонида Слуцкого, главы Комитета Госдумы по делам СНГ. Как представителю старшего поколения, уже можно сказать Ахсакалу, как гражданину своей страны, как послу своей страны, мне радостно видеть, как сегодня наша молодежь уверенно самоорганизуется, настолько осознанно, программно, грамотно подходит к задачам по формированию имиджа нашей страны за ее пределами и, конечно, здесь, в России. И в этом плане, мне кажется, что заложенная в основе создания «Амор» идея по объединению азербайджанской молодежи, проживающей в России, по ее органичной интеграции в российский социум, оказалась крайне своевременной и востребованной. Ведь в наше непростое время миром движет активная жизненная позиция, способность к самореализации каждого отдельного человека. И то чувство поддержки и единения, которое реально дает «Амор», является сильным психологическим фактором для формирования личностных качеств, социальной уверенности в себе. Ваша нацеленность на лучшее будущее, способность к нестандартным решениям показывают, что формируется качественно новое, креативно мыслящее поколение азербайджанцев. И это подкреплено продуманной стратегией действий, конкретными делами, гуманитарными акциями, направленными на сближение наших стран и наших народов. Многие азербайджанцы живут в России, являются ее полноправными гражданами. Я уверен, что среди нашей молодежи будут свои Керим Керимовы, Сабиты Оруджевы, Таиры Салаховы, Фарманы Салмановы, которые, будучи азербайджанцами, внесли неоценимый вклад в различные сферы общественной жизни не только Советского Союза, но и современной России. Всего 5 лет отделяют нас от создания Лейлой Алиевой первого азербайджанского клуба в МГИМО и последовательно возникновения аналогичных клубов и университетах в вузах России. Сегодня «Амор» – это национальная общественная организация федерального значения, которая насчитывает более 70 региональных отделений от Калининграда до Хабаровска, от Владивостока до Астрахани, от Сочи до Архангельска. И имея единую идеологическую платформу, благородные цели, четко выверенную программу, огромное желание не только созерцать, но и созидать окружающий мир, менять его к лучшему, аморовцы принимают активное участие в самых различных областях социальной деятельности. Проекты в области образования, здравоохранения, благотворительные акции в детских домах, школах обращены прежде всего к российскому обществу и служат доказательством огромного уважения к стране, в которой вы сегодня живете. И важной составляющей деятельности «Амор» является и другая задача – изучение родного языка, истории, сохранение культурного наследия, своих национальных ценностей в условиях проживания в другом государстве. С каждым годом наша организация набирала силы. И я надеюсь, что сегодняшняя конференция будет самая масштабная, интересная и значимая. Я вижу сегодня в зале много знакомых лиц, много молодежи. Это наши активисты «Амор». Также сегодня в зале находится много студентов, которые приехали из регионов. У АМОР уже более 70 региональных отделений. Я хочу поблагодарить вас за то, что вы проделали долгий путь и приехали сюда, чтобы участвовать на этой конференции. Я уверена, что
Амор будет достойно представлять Азербайджан в России и вносить свой вклад в развитие отношений между нашими странами. Сегодня в Азербайджане более 16 тысяч студентов получают высшее образование на русском языке. И у нас самая большая русская диаспора на Южном Кавказе. И, на мой взгляд, это очень ценно для обеих сторон, потому что ничто так не сближает народы и не укрепляет дружбу, как культурное многообразие. Дорогие друзья, как видите, нас ждут еще много интересных планов, проектов и идей. И несмотря на то, что за эти 5 лет мы многое сделали, мы не собираемся останавливаться на достигнутом. И у нас еще очень много важных задач. Дорогие друзья, мне каждый раз искренне приятно встречаться с вами, с теми, кто каждый день, совсем не задумываясь об этом, участвует в выстраивании азербайджано-российских отношений. С теми, кто представляет азербайджанский народ в другой стране. Во всем мире сегодня молодежь, студенты, служащие, рабочие, специалисты более всех других возрастных и социальных категорий находятся на переднем крае межкультурного диалога. Суметь найти баланс между сохранением самобытности и уважительным отношением к той стране, которая тебя приняла, не нарушать существующий в ней порядок и помнить о своих традициях, стать своим и не отчуждаться от своих корней – это та задача, которую вы решаете каждый день. И вы, молодое поколение азербайджанцев в России, справляетесь с этим достойно. Вы не просто читаете и пишете на русском языке, вы думаете на нем и пишете произведения, вызывающие восторг русскоязычных читателей. Журнал «Баку» – это хороший образец бережного отношения к культуре, традициям, уважения, к чувствам и ожиданиям вдумчивого и молодого читателя. Азербайджанцы не только играют в интеллектуальные игры, где зачастую простого знания языка недостаточно, но задают тон всей игры и выигрывают красиво. Вы не просто живете в российском обществе, но и стремитесь внести свой полезный вклад в его развитие. В вас своеобразным образом сочетаются отличительные черты азербайджанцев, восточная мудрость и толерантность, талант и дружелюбие, с чертами, приобретенными в российском обществе. Широкий кругозор, интерес к науке, технологиям, вы ближе к постижению необъяснимого феномена русской души. Общенациональный лидер Азербайджана Гейдар Алиев высказал мысль, которую сегодня любой азербайджанец знает наизусть. Он сказал, для каждого человека его национальная принадлежность – это источник его гордости. Я всегда гордился и сегодня горжусь, что я азербайджанец. С этими словами мы все согласны, ведь что такое нация? Это прежде всего память. Память о предках, которые строили страну, память о великих людях, которые прославляли ее и вносили свой вклад в развитие страны, память о событиях, их причинах и последствиях. Национальная принадлежность каждого из нас кроется наследие предков, своеобразный багаж из языка, веры, бытовых устоев и культурных традиций, переданных следующему поколению. Мы отчетливо видим, с каким уважением Амор относится к нашей общей памяти и к нашему общему наследию. Организация нацелена находить новые и понятные формы для того, чтобы представлять и делиться своим культурным богатством, вносить свой вклад в обогащение культур, таким образом укреплять связи между Азербайджаном и Россией. Ведущим вечера стал известный тележурналист Андрей Малахов. Я думаю, что еще вот эти тесные связи, о которых мы сегодня говорим, это благодаря тому, что между странами существует безвизовый обмен. В любую секунду можно купить билет на самолет, оказаться в прекрасном, гостеприимном, теплом Баку, которым я не перестаю восхищаться. И город, который каждую минуту меняется на твоих глазах, и каждый раз, появляясь там, ты понимаешь, что люди, которые живут в этой столице, делают все, чтобы у потомков осталась хорошая память, потому что мне кажется, что все мы уходим, но что остается после нас? Безусловно, та архитектура, в которой мы живем, те деревья, которые мы посадили, и те дела хорошие, которыми запомнят нас наши предки. Сегодня Амор решает важнейшую задачу, давая каждому из вас возможность реализовать свой недюжинный, серьезный творческий потенциал. Я должен сказать, что те программы, которые сегодня начаты по инициативе Лейлы Ханум и ее коллег, конечно, это программы, которые направлены, заточены на будущее тех молодых азербайджанцев, которые сегодня среди нас,
И, конечно, я думаю, что многие имена здесь звучали, тех, с кого можно и нужно брать пример. В первую очередь я вспомнил бы великого Гейдара Алиевича Алиева, основоположника сегодняшней азербайджанской государственности. Сегодня очень важные, символичные слова прозвучали с экрана, когда Гейдар Алиевич, стоя рядом с молодым Владимиром Владимировичем Путиным, юбилей которого мы все отметили и поздравили его несколько дней назад, очень важные слова о том, что Азербайджан и Россия всегда были, есть и будут вместе. В ходе мероприятия состоялась встреча представителей молодежных неправительственных организаций Азербайджана и России и была организована выставка, посвященная работе АМОР, культуре Азербайджана и экологии. В заключительной части конференции Лейла Алиева поблагодарила участников форума за проделанную работу и вручила студентам дипломы за отличную учебу. В АМОРе мы уже состоим 3-й год. Мы приехали из далекой Сибири, из Красноярска. Приехали не зря, наши надежды оправдались. Все было очень замечательно, на высшем уровне. В Красноярске у нас проходит очень много мероприятий. Те же Кубки нации, межнациональные фестивали, межкультурные этнические собрания, конференции все различные по поводу обычаев, традиций, истории Азербайджана, искусства Азербайджана, великих людей Азербайджана. На базе нашего молодежного центра у нас создан был ансамбль 5 лет назад. Ежегодно у нас проводятся отчетные концерты. Ансамбль называется «Одлар Юрду». Ансамбль широко известен не только в России, но и за ее пределами. Мы участвуем в межнациональных фестивалях в Турции, принимаем участие уже ежегодно. Хотел бы поблагодарить Лейлу Алиеву за эту организацию. Она стимулирует ребят все лучше учиться, она отлично учится. Она помогает в спорте, здравоохранении, а также во всех сферах. Также поблагодарить хотел нашего президента Илхам Алиева за создание азербайджанской молодежной организации. Я состою в этой организации уже 2-й год, 2-й курс, получаю 1-й раз эту премию. Желаю всем ребятам также, чтобы первокурсникам закончить на отлично и получить эту премию. Мы будем продолжать наши проекты в области здравоохранения, таких как управление от нации, посещение детдомов, интернатов. Мы будем проводить спортивные мероприятия, мы будем проводить конкурсы, как что, где, когда. Но вообще я надеюсь, что в этом году мы больше будем сотрудничать с российскими молодежными организациями, потому что я уверена, что очень много можно сделать совместных интересных проектов. Регулярно АМОР каждый год приглашает около 40 молодежи из России в Азербайджан. Мы будем продолжать этот проект, но надеюсь, что наше сотрудничество будет расширяться.